купить мини-электрокосу на батареи. Туда, у ты стоять, ты купил, mm. не косит, а косит. Я понял. Не а не Эй. Ты знаешь? Батана. Залезешь там, где мы только сад даже не улезаем, понял? Ну да. Все, Я пока не буду убивать. Бать. Я уже помню сначала с городом, завинулся в городом, а вот, то идешь и у остальных. Пошла я. Это видео о том, как я попал в Томби Апокалипсис. Выживал.

О, привет, люди. Странно, что ничего никто не пишет. Видать, нема тех, кто был на предыдущей трансляции. Это история о том, как я попал в зомби-апокалипсис. Лера, с удовольствием бы поделился, но не может. Кстати, приветствую на новой трансляции. Мы снова здесь. Прямо мне купить ты. Слушай, Дима, чей? Сто два года, да? Ты куда? На город. Вижу, Ты же тупо вылечил и горбузы. А Понял, ты будешь сапат. Ляха немає це. він то зламала сата. Твої великі Діма. Я собі так. куплю завтра мою ауруарі. Хорошо. Спасибо, Ірина. Лови Лера! Мне двадцать три, Лилия. Лилия мне напоминает, я такая блогерша, яка снимает все выживалого. Классно открыл штазом, Лиля. Хорошее видео. Смачного, Галера. Съешь лук за 200 тысяч долларов. Драгон фейл. Фейс, точнее. 200 тысяч баксов гони. А ну, он, видать, впитал уже это мясо, что ты ему дала. Он, видать, впитал уже это мясо, которое ты ему дала. И ка давай еще. Позедай два кило мяса за день. Добрый подсвинок. Виталий, Анатолий, с днем рождения, пускай это все будет хорошо, пускай жизнь идет по маслу. Как там, чтобы деньги были и член стоял. Это очень важно. Давайте поотвечаем на комментарии, какие люди оставляют под видео. О, как Лера красиво написала. Пусть от любви и ласки всегда сияют глазки пусть будет все прекрасно, безоблачно и ясно. Я себе даже скриншота зараз сделаю. Да, сделал. Скриншота, чтобы э, в будущем использовать. Так, читаем комменты, какие люди оставляют под видео и отвечаем. Им не можно солодку, это а еще холодно, треба ковбаску, якусь. Та все можна. Ми Біму купляли... Цьо, Біму, Тузику купляли е, мороженим, Хто пам'ять, давала, мама годувала мороженим тузика. Я працюю сам на себе, Іван. У мене свій бізнес, Я бізнесмен. Ясно, Лера. Спасибо, Дмитро. Ясно, Анатолий. Точнее, Артем. Так, наконец-то виноград и набросились на него как для на растения, да. Хороший, что нельзя. Чем занимаешься? отвечаю на комментарии людям. О, бог ты мой. На комментарии, какие люди оставляют под видео. Житомирская область, Коростенский район. Я еще иногда стримлю на Твиче. Того обязательно три крапки, опис. И там все ссылочки на все соцсети. Тикток, instagram facebook twitch telegram Три Телеграм канала. Точнее, две Телеграм группы и один Телеграм канал подписывайтесь на все, что есть. Это история о том, как я попал в зомби-апокалипсис. Выживал среди зомбаков. Просто великовозрастный дети, детине. Мама все еще запрещает пить вино, и поэтому он вынужден пить виноград. Да. Ваше видео? Это позор для кого? Позор для кого? Тоже должен. Не у меня девушки нет. Спасибо, Дмитро. Каким делом занимаешься? Как думаешь, свиней выводно производить Вполне да. Могу ты разводить свиней? Я то про товарного бизнесом занимаюсь товарно и, и рекламно. Товарно рекламно бизнесом занимаюсь. Это история про то, как я попал в зомби апокалипсис. Выживал посреди зомбаков. Выживал посреди зомбаков. Да. Артем, чтобы вы спотыкались, падали и плакали, спотыкались об кучу денег, падали объятия любимой девушки и плакали только счастья. Хорош. То сделал Спасибо, Лера, за такие поздравления. Я их себе постараюсь запомнить. Э, так, доскакались и выбрали на свою шею. Кто дивился про то, как нас менты остановили с мамой видео? Если кто-то не видел, перечитайте. Все, передивиться. Спасибо, Дмитро. Не. У нас то чуть на спокойно было. Ясно, Артем? Одну минуту надо вытянуть зуба помидор. Еще вы втекли на тракторе по полям. Да по лесам. Да, Лера. Можете приезжать до нас на шоу с и счастливы. Будем заготовлять те, но и, и Что мы с Ну и худат, конечно. Ясно, Артем. Привет, Маша. Ясно, Лена. Все, куда, Маша, сижу, до да зубы чищу зубочисткой. Сегодня будет видео. Длинный ролик распаковки. Рил ток, Дмитрий, Рил Ток. Там на машине ехали на двядипой по стене, так уверх yeah. Фрео, спасибо. Я же никогда так хорошо не потягивался. Привет, с Хорош, панда, хоть сбудил тебя, я а то уже заснул, наверное. А, на лифте ехал. А как машина туда влезла. Вот и все, хорош. все, что можно было выдубать, я уже выглубал. Люди, перезапущу трансляцию, приходите зараз знову, новую де будем продолжать отвечать на коментосики. Погнали!